Сразу вопрос. Саша налетний. Да. О чем беседу будем вести? О чем хотите? Какие да так чтобы я хотел сильно, так нет. Ну уж, коли вы настаиваете, я не буду возражать. Какие идеи есть, предложения? Идеи, предложения. Давайте закончим войну. Уберемся с чужих земель. Какой? Чужой. Ну, что? например, Калининград это же восточная Пруссия, и по результатам Второй мировой да. войны он был передан в состав РСФСР на 49 лет даже не РСФСР СССР а 49 лет давно прошло пора возвращать 49 лет прошло почему его не забирают вопрос вот видите как почему его не забирают потому что не хотят нервировать володьку Володька сбрил усы, его не хотят нервировать. Должна быть причина для этого. Ну вот, Почему люди не вот хотят 49 этого. лет пройдет. Как вы думаете, мы за у Китая потребуем назад или тоже оставим? Без понятия. А я вам скажу, исходя, того, что... исходя из мировой исторической практики, 49 лет – это практически передача в собственность другому государству. Очень редко, когда из аренды земли возвращаются по истечении этого срока. Один из примеров возвращения таких – это только Гонконг. Но ну, это то же самое, с чем можно сравнить, это отмену припасного права еще в 1951 год. Что-что? Еще раз я ничего вас не услышал. Отмена крепостного права. 861 год, почему 91? -й? 1861 говорят. Да. Ну. И как это чисто на словах было отмена крепостного права. На самом деле люди платили кредит государству, ну кредит по нынешнему языку. Краски на сорок лет. Ну, к чему вы это ведете? Это же было внутри одного государства, а передача земли в аренду другому государству, это несколько иные отношения, международные. А, международные отношения совокупность э, чего? Если мы сейчас, мы сейчас говорим про войну или говорим, кто кому чудал. А мы можем говорить Подал, и про войну. Да. Давайте поговорим про войну, если вам интересно. Нет, вы сказали, что давайте уберемся, типа. С чужой земель. Что, Для начала, с Калининграда. С чужих да, Калининград, Крым, Донецк, Луганск, а южные регионы, России? южные регионы. Но пока да. Как это так? Как это пока? Но ну, мне стыдно быть гражданином государства агрессора. Сильное заявление. А что так? Ну, потому что стыдно быть гражданином государства агрессора. У любого человека, у которого есть совесть, должны быть какие-то чувства в этом отношении. Хотя бы историческая память. Последним таким агрессором в Европе, как мы сейчас, был Гитлер. Как-то мне стыдно быть гражданином аналогично гитлеровскому государству. Ну, хорошо. Мы же, как правильно это объяснить, чтобы выскочить, мысли правильно. Мы защитили остальные страны от этого. Но... Разве мы одни это сделали? Разве это сделала Российская Федерация? Разве это не сделал Советский Союз, В, сою... в, со... в, со... в союзе с, извините за тавтологию, в союзе со странами Альянса антигитлеровского? Разве это только современная Российская Федерация сделала? Так нет же. Я вам больше того скажу, бока, на территории бока, современной бока, Российской бока, Федерации люди-то и оккупации по большей мере не видели. Вот вы в каком городе живете? Я в Калининграде. В Калининграде, ну, то есть Кёнигсберг. Вы знаете, кто такой старик Эммануил Кант? Возможно, знаю. Вы Какой разве не с ним знаю. не завтракали никогда? Нет? А мне вот он когда-то за завтраком приводил в качестве доказательств бытия Божьего, разрушил пять доказательств бытия Божьего за завтраком, и как бы в насмешку над собой соорудил собственное шестое доказательство, доказательство Канта. Я ему тогда еще говорил, воля ваша, вы что-то нелепое придумали, над вами потешаться будут. Не поверил. не совсем понимаю мысль, к чему это сказано. Ну что вы, где я, где мысли? Мысли все в Калининграде. В Кёнигсберге мыслей нет. Откуда у старика Эммануила могут быть мысли? У него только мысли. Вы бы познакомились со стариком вы... Эммануилом? Позавтракали а А где находится? В Белгородской Народной Республике, я же вам уже сказал. Белгород. Угу. Здесь, знаете ли, э, ну, когда летает над головой всякое, э, немного переосмысливаешь суть бытия. Бытие? Ух ты, а мы о бытие, да, заговорили? Разве нам судить бытие нынешнего мира? А кому же? Это же наше бытие. Кому же о нем Ну, а как же Бог? Бытие определяет сознание, знаете ли. Причем здесь Бог? А как же свобода воли? Бог Бог Как это как это говорится-то забыл я Бог Милка. предлагает, а человек располагает, но что-то такое, не помню. Угу. Не надо прикрываться Богом, совершая преступление. Не нужно говорить, что это все воля Божья. Нет, есть свобода воли, есть свобода. Конечно, преступление. Агрессия против соседнего государства – это преступление. Ага. То есть. То есть. Так, то есть. Государство уничтожает, считает свой же народ. Да? Это вы считаете это украинцев своим же народом, да? Нет. А кого-то проект? Республика, Луганская Народная Республика. Okay. Против них 2014 года, да, война. Против них разве? Народной республики. Разве против них? Против Донецкой народной республики. А кто признал Конечно. в 2014 году Донецкую и Луганскую, Луганскую народную республику? Что признал? Кто Что из стран, стран мира в 2014 году признал Донецкие и Луганские народные республики? Российский федерация, по-моему. Кто-кто? Россия. Российская федерация. Ой, а мне кажется, нет. Мне кажется, что Володька заявил, что признает независимость Донецких и Луганских народных республик только перед самым нападением на Украину. Именно для того, чтобы да -да. этим и обосновать нападение на Украину. Чисто как Гитлер. Не Ни в четырнадцатом, ни в пятнадцатом, ни в шестнадцатом, ни в семнадцатом, ни в восемнадцатом, не в девятнадцатом, ни в двадцатом, ни в, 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 ну, в двадцать первом году Володька и Российская Федерация ни Донецкую, ни Луганскую республики не признавали. А за что сейчас воюют тогда российский народ? А это... Народ, это народ. Украинский народ, ну понятно, он защищается. А вот российский народ ведет агрессивную Территория агрессивную хорошо. войну. Он защищается. Причем ага. здесь за территории? Он защищает а -а -а. жизни. Он ведет, И... он ведет священную национально-освободительную войну, как у нас принято говорить отечественную. А мы ведем агрессивную войну, Но... как Гитлер. Это раз. Да, а, вот это, это раз. Это раз. А, а два. А. Если мы вдруг признали, даже пускай мы признали Луганск и Донецк частью России, то какого хрена мы полезли на Киев, на Харьков, на Запорожье, на Херсон? Как это? Ну, как это? Молча. А? Молча. Молча. Вот я, вот я говорю, фашисты. Ну, то есть, то есть мы, вот мы, я да, и говорю мы, вам, юноша, ну, не ну, хочу ладно, я мы быть гражданином фашистского, фашистского государства. государства. Не хочу. И не буду фашистская в ближайшее время. Конечно, фашистское. Если вам это кажется смешным mm. и веселым, то уж поверьте мне, а, когда да, по российскому телевидению генерал-депутат Грулев генерал, депутат говорит, что надо бы вернуть расстрелы на месте без суда и следствия, то так и будет. Я бы вам посоветовал бы даже при вашем возрасте посмотреть хотя бы чуть-чуть более углубленную историю, а не поверхностную, которую вы затрагиваете. Так давайте, я вас с удовольствием послушаю. И даже интересно. Так у вас совокупность факторов связана только с тем, что вы вспоминаете, что кто-то там, кому-то там, кто-то дал? Мы не берем даже в тот момент хорошо, если мы, допустим, там. Ходим подождите, играть, подождите, он... вы как-то сосредоточьтесь и формулируйте свою мысль закончено, а то вы знаете похоже на президента соседней страны. У вас генератор случайных слов сейчас из вас льется. Говорите, пожалуйста, осмысленные предложения, законченные и имеющие какой-нибудь смысл. Я слушаю вас так помягче сказать. Вы сказали, что Россия – это не а больше к Гитлеру относится. То есть мы я напали так, к Я, к так, не я так не говорил. Как это так не говорили? Я не говорил, что Россия Важно относится к Гитлеру. На... Я сказал, что мы ведем такую же политику. Вы сказали, как напали. Поэтому мы напали мире, так же, как уже Гитлер. Уже уже. Но, да. но, но что мы к Гитлеру относимся, я не говорил. Гитлер умер давно. Хорошо. также вы до этого говорили, что Калининград не относится к Российской Федерации. И, инвер... и этого и я не правильно. говорил. Я говорил, что пора бы отдавать. Но сегодня фактически он есть частью Российской но Федерации. Пора, Незаконно, да, но есть. Признанный, да. Признанный, в отличие от Крыма, Луганска, Донецка. Хорошо, территория Украины. Территория они Украины признаны всем миром. Они не были временно подарены Украине. Кем? Лениным. Но они не были подарены Нет. временно. Временно подарены вообще Вы дико звучит. Либо подарены, взрослых подождите, взрослых, либо подарены, да. либо временно. Временно подарено не бывает. Так давайте узнаем, кто подарил. Давайте, а... давайте поинтересуемся, кто подарил. Подарил-то кто? Посмотрите, подарил. посмотрите, в интернете. А, посмотрите в интернете. А, скажите, а вы не считаете, что территория. Чтобы, чтобы я вам не сказал. Ну, я вас слушаю, вы же не говорите да. ничего. Ну давайте перебили, давайте. Давайте. Ну я же да. вас слушаю, говорите. Кем подарено? Теперь ваша очередь. Хорошо. Ну, нет, вы <связывая> нам что-то говорили. <связывая> давай, <связывая> ну, хорошо, хорошо, я вам тоже задам вопрос. Аналогичный. Вы знаете, зеркальный тому, который вы задали мне, он будет глупым, таким же глупым, как вы мне задали. Но чтобы вы поняли всю глупость вашего вопроса, я вам его все-таки задам. А не считаете ли вы, что территории Москвы и всей остальной современной России были подарены вам временно киевскими князями? Киевская Русь – это второстепенная вообще-то. Да, а Московская Русь первостепенная, нет, да? Москва не пошла от Киевской Руси, нет? Нет, Московской Руси, по-моему, не было. Не было, тут я с вами согласен. Так откуда взялась Москва? Не, не совсем правильно. Правильно, значит, Московской Руси никогда не было, и Киевские земли Москва, надо возвращать. Да. И значит, киевские земли надо возвращать. Новгород, Владимир, Ростов, Ростов на Дону, Суздаль, ну и так далее, огромный перечень. Белгород, опять-таки мой, надо возвращать киевским князьям. правильно? Ну, Российская империя. Что Российская империя? Российская, Российская империя распалась да. в 1917 году. Она прекратила свое существование в 1917 году. И Советский Союз отказался быть правоприемником Российской а империи. А ее территория на были? Так она распалась. Она перестала существовать в каком Российской году империи. Российская империя перестала существовать в 1917 была. году. И Советский Союз не взял на себя обязательства Российской приходят? империи, и правоприемником ее не был. Он не платил ни по долгам Российской империи, не исполнял а, союзнические обязательства Российской империи. Он вступил в союз с Кайзерской Германией в Сепаратный мир. Условия. Да. Условия. Что условия? условия. Почему тут условия? Вы только условия. что говорили, в качестве условия временно подарил. Вы где учились, скажите, юноша? Понимаю. Два класса и три коридора. Я Это замечательно. Чего? Ну ладно. Хорошо. Это ваше личное губам мнения. Я вам не буду оставить. Да а, ладно, да ладно. Да. Да. Ну что вы, что вы, что вы? Это Давайте провода. мы вас проверим. Первая производная. Скорости по времени. Это значит величины для спрашивают. Что у вас звук пропал? Вопрос, у вас как-то вопрос неправильно поставлен. Неправильный вопрос, понимаю. Вы даже ваши... Неправильный вопрос, понимаю. Ну ладно, за сим наш торжественный вечер объявляется закрытым. Купи себе учебник и учи мать часть. Пока. Трэш. Временно подарили. Тем часово